Всем привет, друзья! И сегодня мы играем в CSGO, или же точнее Critical Ops. Тут вышли обновления, но о них поговорим прямо сейчас. Когда мы зайдем. Я уже месяца 2 так играю в эту игру. Так что я уже почти профессионал. Ой, простите, что не было так долго роликов, потому что я болел просто. Вот так вот. И шморгаю даже сейчас. Видите? Ладно, поговорим о обновлениях. Так, что тут изменилось? Тут теперь вот так вот все. Тут появились картинки. И тут же есть новая игра, это Gun Game. Я тут почти хорошо играю. Ладно, заходим. Тут ты прокачиваешь свои оружия. И тут, кстати, новая карта. Я забыл о ней сказать. И тут такая суть. Чем больше убил игроков, тем круче у тебя оружие. Вот так вот это действует. Ой. Посмотрим, за какую мы команду будем. Надеюсь, за контртеррористов. Так. Заходим. О, ура. Ну. Все, ребят, мы появились. И сейчас я вам все это покажу. Так. Так. Опа! Так, все. Никого. Так, бежим, ребят. Так, там никого. Ага, вон он. Тихо! Фу, хорош. Есть, убили. Так, я хотя бы одного должен убить. А то у меня круче оружия вот этого не будет. Нужно, чтобы было получше. Так, я пробрался в ихнюю базу. Так, кто там? Я тут, кстати... Опа-на, блин! Почему я не зашел в ту нычку? Я вам потом покажу эту нычку. Так, все. Нужно хотя бы одного убить, чтобы было хорошее оружие. Так. Так, у меня лагает. Ладно. Так будем выживать. Мы проиграем, ребят. Или выигрываем. Я не знаю. Я и тут еще не совсем разобрался. Так, блин, мы проиграли. Или нет, мы выиграли. Правда, я на нуле прям. Ладно, второй бой. Разминка. Сейчас разомнемся по полной, блин. Ребят. Опаньки. Убил. Не повысилось, потому что он был низким. Ого, вылетел прям. Так. Опаньки. Да. И сразу же нас убивают. Конечно, как без этого. Сейчас мы появимся. Игра начинается. Есть! Все, началась. Так. Опаньки. Давай. Фак. Капец, такая жесткая перестрелка. Где он? Вон он сидит, стоит. Точнее. Капец, ребят. Нет. 14. Ой, 11. Вон он. Фак. Так. Я должен повысить свой уровень.
Так, заходим. Ага, вон он, вон он, вон он! Капец, ребят, тут полный трэш, полный трэш. Да, ребят, вы видите, что я не совсем про, потому что у меня лагает. Капец, ребят. Жесть. Давай, давай, давай. Фак. Так, не терпись. Вот это да. Фух, слава богу, я наверху. Стрёмно-то как. Фак, он здесь. А, его убили. Слава богу. Вон он второй бежит. Давай! Да, убил! Вот, видите, написано повысен уровень. Ну, теперь начнется полная жара. Теперь я буду с этим. Давайте, ребят, бежим. Хвала. Хлобысь. Да. Со снайперки? Нет, не со снайперки. Фух. Вот это жара. Напишите, кстати, в комментариях, играть мне ли еще в эту игру или нет. Так, никого. Ага, конечно, никого. Так. На входе жду. Жду. Опа-на, здрасте. Здрасте, да. В самый худший момент залагала. Опаньки. Я в центре. Блин, мы проиграли. Фух. Ладно, ребят. Это было не очень классно, но хотя бы Ладно. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока.